Ну как ты можешь так делать? Ну, я не знаю, конечно. Наказания у вас такие компрометирующие. Классный татуировщик, пойду к нему. Как так? Как так? Что за лейба вообще? Блин, я замужем вообще. Ребята, всем привет! Меня зовут Паша, это канал Папаянчика, и вы на шоу Без слов. Поехали, гоу, гоу, гоу! Сегодня у нас необычные гости, музыкальные исполнители. Справа от меня Люси, просто Люся, как я ее обычно называю. Автор популярной песни «Дороже золота». Если вы ее еще не слушали, обязательно послушайте. Слева Бизи, в народе Дима. Привет, Дима. Здорово. Бизи и Дима, как хотите. Кстати, хотел сразу отметить, прежде чем мы начнем, у Димы есть очень классная песня, которую я переслушиваю каждый день и которую я хочу порекомендовать нашим зрителям. Трек называется «Улыбнись». Дима, улыбнись вот туда. Сейчас мы начинаем, у нас первый раунд. Поехали! В первом раунде мы играем в классическую игру «Шоу без слов», которую вы можете увидеть в предыдущих наших выпусках. Мы берем мои наушнички, я одеваю их по очереди Люси и Диме, и они, слушая трек, должны будут объяснить простое слово на губах. Нельзя использовать жестикуляцию и говорить вслух, потому что наш грозный Илья сегодня в качестве рэпера будет отслеживать все махинации и свистеть в этот свисток. Также у него тут есть карточки. Ты ими выдаешь наказание. Все, держи. Кто же будет первый? Вы можете уступить, либо просто сыграть в камень, ножницы, бумагу. Конечно. Уступишь, конечно, да? Конечно. Да, держи. Я буду первой угадывать. Так, Дима, бери, вытаскивай слово, никому не говори, вслух не говори. Поехали. Совесть. Совестный. Совесть. Совесть правильно в начале? Нет? Советница. Совещание. Отлично. Вы успешно справились с первым заданием. Давай теперь наушнички Диме. Сейчас проверим, насколько Дима не забыл нашу игру. Все, поехали. Клавиатура. Как так? Как так? Жопа, косяк. За 9 секунд Дима справился, отлично. Первый раунд мы прошли. Ну что туда, едем дальше. У нас есть 3 коробочки. Сейчас каждый из участников выберет одну из них, где будет написана часть тела Ильи. Это нога, рука, либо спина. И на ней нарисовать то словосочетание, которое я загадаю. Итак, я раскладываю наши лотерейные коробочки, так сказать. Отмывать потом мы тоже его будем? Не, мы Илюху не будем отмывать. Это при желании. Вы можете сейчас выбрать, кто будет первый. В принципе, мы уже... Я, как всегда, уступаю. Рисуй. Дима будет рисовать. Отлично. Давайте выберем, на чем же будет он рисовать. Люся, думаю... А я ему должна выбрать? Давай. По-моему, я самое сложное выбрала. Да. Рука. Рука. Раз, два, три, поехали. Тут делов-то чик, смотри, оп. Домик, дом, Вот. сарай, пристройка, что-то. Колеса, дом на колесах. Да, отлично. Классный татуировщик, пойду к нему. Мы переходим теперь к Диме. Дима, выбирай. Чё? Нога. Ну! Наколи мне кольчик. Я вот так вот хорошо смотрю? Раз, два, три, поехали. Это что за лейба будет непросто. вообще? Это прям Это какой-то смайлик, Паш. нога. 10. Тынь, волна по воде, 7, по льду. 6, Каток. 4, 3, Хоккей. 2, 1. Все. Наказание в студию! Горячий лед. Горячий. Если бы я с таким хоть раз сталкивался. Ну, я думаю, надо было как-то Надо было рисовать кубик льда в Да. стакане. Итак, у нас наказание следующего вида. Мы цепляем на Диму вот эту вот конфетку в верхней части его тела. Люся должна будет закрытыми глазами ее найти. Без слов. И Люся- без глаз. Да. Дима, вставай. Сейчас мы тебе ее куда-нибудь прикрепим. Вот тут где-то Дима. Раз, два, три, поехали. Блин, я замужем вообще. Выше, выше, выше. Ты не А подсказывай, что, спиной можно Ну, крутить? там уже Да. это, там уже заодно замужем. Куда вы Она прицепили? точно в верхней части.
Мне кажется, его глаза очень красивые, но Оп, еще. оп, смотри, на Испытание пройдено успешно. Ну, я Переходите не к третьему знаю, раунду. конечно, наказания у вас такие компрометирующие. А можно мужу в любви признаться? Дима, я тебя люблю. Стоп, а у тебя муж Дима? Да. Дима, я не знаю, точно она ему передавалась, если это все. Итак, начинается третий раунд. В третьем раунде я каждому из вас подготовил определенные ситуации, в которые вы должны проникнуться и показать друг другу. А у нас также будет немножко дополнительного реквизита, который вам поможет изобразить эту ситуацию. Вы можете использовать слова, но нельзя говорить в лоб что-то конкретно. Только так вот в стороночку недалеко отходим, подсказываем, но слегка. Кто первый будет начинать? Ну, давайте. Ну ты не подслушивай. Поехали. Ну, селфач, что сделать, селфи, дай автограф, внизу фанат. Невменяемый паренек такой, который я люблю тебя, потом дай микрофон, передам, привет маме, вот, нет еще, нет? Вот, а ты говоришь, уйди, не отстань от меня. Правильно, просто надо сейчас произнести, кто. Он, Фанат, ага, он что хочет? сделать селфи. 5, Ну, 4, стоп. 3, А я? 1. Ты не хочешь, Ну, как бы, отказываешься. Блин. все. Ну, плюс-минус, да. Что, получилось все-таки? Да, получилось. Отлично. Но мне, кстати, предлагаю параллельно, все же, если получилось, что сделать небольшое наказание, которое я подготовил. Оно лайтовое, но будет очень прикольно. Ну, у тебя есть приложение какое-нибудь такси? Ну, Давай сейчас закажем такси, но ты не выйдешь. Оставляешь телефон на звучном режиме. Если таксист звонит, когда он приедет и будет ждать тут тебя, ты просто говоришь, что я ничего не заказывал, типа ты на ребенок балуется с телефоном и все. Милый таксист, прости нас, пожалуйста. Прости. да. То все Паша виноват. Итак, мы заказываем с нашего адреса на Светланскую 140 рублей легковая машина. Давай. Вот, приедет. Через 3 минуты приедет Мирзабек Toyota Prius 943. Все, ждем. Ты положи телефон, чтобы если он будет ждать, мучиться, а потом звонить начнет. И ты ему ответишь, типа, что, а я что, не знаю, ничего не заказывал, блин, надо ребенок что-то накликал. Пока мы ждем таксиста, который должен подъехать, мы переходим к Диме, сейчас он будет показывать Люси следующую сценку. Раз, два, три, поехали. Значит, ситуация, захожу я, значит, в столовую, сажусь и ем. Прям ем в этот момент. Заходит другой человек и говорит, ничего себе, как так? Почему ты так делаешь? А я спокойно ем. Можно сказать, я наглый в этот момент. Во. Тут стоит уже, говорит, ну ты чё? Кстати, правильно, да. Ну, Ситуация ты объяснить, что что делаешь? происходит. Ну как ты можешь так делать? А я сижу и ем. Вот я только зашел, сразу сел и начал есть. Чужую еду, что ли, ешь? Вот рядышком. Человек заказал еду, а ты пришел, стал есть его еду. Да. Рассердился. Он, да. Ну, говорит, Да. ай-яй-яй. Он очень удивлен. Он съел чужую еду, ну и приходит ее хозяин. Я считаю, что в принципе ситуацию показал нормально. Можем Но- засчитать. О, А Люся вот что- Приехал. не знаю, справилась или нет. конечно, справилась. Она значит, поняла, что я чужую Хорошо. еду. Тогда мы, в принципе, можем переходить к финальному заданию. Пока таксист нам еще не позвонил, но мы при этом засняли, что он подъехал. Вот он не заехал сюда. Он на нас смотрит. Мы переходим к финальному заданию, музыкальному, где я включу минус, вам нужно будет отгадать трек и его исполнителя. Твою-то мать. Я не знаю уже. А это не Лолита с чуваком поет. Арти-касти какой-нибудь. Правильно, Люсь. О, а песня как называется? Я не знаю, как называется. Я их не знаю. Это Сейчас начнутся бэки, и мы с тобой угадаем. подлунный дэнс, это... Нет, не она? Нет. Да ё-моё. Короче, мы не знаем, с Димой, эта песня. Что, я предлагаю их оштрафовать и следующий трек. Мы не отгадали название песни, я включаю оригинал. Ну, вообще-то я угадала исполнителя. Отлично, Люсь, тебе 0,5 баллов. Успеете пока? Нет? И что, ты в курсе? Не, я слышал ее стопудово. А где-то. перемотай на припев. Припев я... Сейчас будет. Я 100% ее слышал. Во. Гармония! Гармония, огонь, гармония. Ну, почти агония. Ты пишет, ты где, Да? говорит, брат, А пишет. мне, кстати, пишет только что наш менеджер. Он приехал и уехал, но он не заехал внутрь арки. А это давай что? громкую А связь. если это... Сейчас, подожди. Здравствуйте. Алло.
Алло. Да, тут сети идет просто у нас. Он не хочет со мной разговаривать. Ладно, сбрасывает мне заказ. Всего хорошего. Итак, давайте финалочку. Ребята захотели еще одну попытку, потому что мы не угадали сразу по минусу. Сейчас все будет просто. Но если вы это не угадаете, я не знаю просто, как вас музыкантами называть, честно. Давайте. Перестанешь Это не тогда. прям древняя песня. Вызов. Ага. Сейчас Бузову включим. Раз, два, три. Ну, блин. Это радио, это эти, как их, блин, Я понимаю, что Believe in it. Эй! Imagine Dragons. Да. Да, кто поет, я не помню группу. Да, все правильно бы назвали. Imagine Dragons. Imagine Dragons, Believer. Вот, Imagine Dragons были. Все, отлично. Командная работа. Мы отгадали одну У песню. нас все получилось. Все, командная работа сработала. На этой прекрасной ноте мы завершаем наше шоу без слов. Подписывайтесь на канал, ставьте ракетку в топ. С вами были Бизя, Люси и Илюха. Пока-пока.